Я рожден 1984 года в городе Горняке Донецкой области Селидовского района. В июне 2014 года был завербован одним из руководителей разведки ДНР для сбора и передачи ему информации о местах дислокации и передвижения войск украинских армий. В связи с тем, что я имею Специальную диверсионную и снайперскую подготовку в сентябре 2014 года сотрудники разведки ДНР предложили мне организовать и координировать действия разведывательных диверсионных групп в зоне АТО. Также в моей обязанности ходила. Отправка диверсионных групп вглубь территории Украины для дальнейших проведений диверсионных действий. Ям 1974 года рождения. В, 2000, в июне 2014 года в городе Донецке, в районе автовокзала Южный, встретился со своим знакомым, который на данный момент является сотрудником разведки ДНР. Который отработал мне задание о сборе информации о передвижении дислокации военных сил Украины в районе города Горняк, Украинск, поселка Галициновка. Информацию передавал по телефону. 1952 года рождения. Проживаете? Проживаю в селе Орловка, в Донецкой области, Синовацкого района. Когда были завербованы? Завербован был в сентябре 2014 года. Ой, 2014. Кем именно? Как уже выяснилось? Какое задание вы выполняли? С какой для, целью? Для сбора и передачи информации о движении и дислокации войск.